Куда теперь? Куда? В душ? Куда собрался? Ну? Душ тебе открывать? Ну давай, пошли. Ну давай. Давай, громче. О. Ну, что дальше? Воду? Когда сам научишься воду открывать? Нормально? Нормально? Не? Сильнее? Что тебе? Может это прям так душем? Да? Нормально так? Нормально? Сильнее открыть? Холодное? Теплое? Признавайся. Что-то непонятно ничего. Давай на голову давай. Голову дай, по-моему. Ага.